Санкт-Петербург – гранитный город, взнесенный словом над Невой, где небосвод давно распорот адмиралтейской иглой. Как явь плелись твои туманы, видение 200-летних снов, о самый призрачный и странный из всех российских городов. Недаром Пушкин и Растрелли, блеснувши молнией в веках, так титанически воспели тебя в граните и в стихах, и белой ночью в лунном дыме, и в завываниях зимних пург ты всех прекрасней, несравнимый, блистательный Санкт-Петербург. Поэт и больше ничего. Так ответил на один из вопросов анкеты о званиях и занятиях самый легкомысленный поэт Серебряного века Николай Огнивцев. И фигура его всегда колоритная, длинноносая, длинноволосая, в шикарной бархатной блузе, с артистическим бантом, в широченных клетчатых штанах и с неизменным тяжелым браслетом и тростью в руке, украшенной металлическими монограммами его друзей, всегда привлекало внимание петербургской богемы. Впрочем, и само слово «богема» возникло именно в 10-е годы XX века, и Николай Огнивцев был воспитан и взлелеян этой богемой. Николай Огнивцев, родившийся в 1888 году, был богемой взлелеян и выращен. Это время театра. И стихи, и картины ценились в это время удивительно театральные. Бенуа, Сомов, маркизы, времена Елизаветы и Екатерины, тонкая эротика, иногда средневековье. И Огнивцев очень любил эти темы и отражал их в своих стихах. Кафе «Бродячая собака» привлекало много литераторов. И легкомысленный Огнивцев пришелся ко двору здесь, где читали стихи, пели песни, устраивали феерические представления. Один из современников Огнивцева, Леонид Борисов, говорил о том, что его стихи легки для восприятия, по-хорошему опереточны. И читал он своим удивительным каким-то симфоническим голосом, слегка подпрыгивая на стуле. Но серьезные литераторы считали Огнивцева легковесным и не принимали его в свой круг. Огнивцев был экзальтирован и легко возгорался. Поэтому он с восторгом принял 1914 год, начало мировой войны, и даже выпустил книгу «Под звон мечей». 1917 год он тоже принял с восторгом. В этом году вместе с режиссером и актером Константином Марджановым он создает театр-кабаре «Бибабо» и уезжает с ним на гастроли. Первое время репертуар «Бибабо» построен исключительно на коротких пьесах и инсценированных стихотворениях Огнивцева. Но потом дороги расходятся. В 1921 году театр застревает в Ростове-на-Дону, а сам Николай Огнивцев оказывается в Берлине. И в дальнейшем театр примыкает к группе, которая составит Московский театр сатиры, а Огнивцев оказывается одним из главных поэтов, воспевавших Петербург. В 1921 году в Тифлисе он пишет книгу о Петербурге. Позже, в 1923 в Берлине, он переработает эту книгу и выпустит снова. Эта книга «Блистательный Санкт-Петербург». Она полна ностальгическими настроениями и выглядит гораздо более серьезно, чем все остальное творчество Огнивцева. Пройдемся по городу вместе с Николаем Огнивцевым. Вот, например, его стихотворение у Александрийского театра, где всероссийской Клеопатры чугунный взор так горделив, Александрийского театра чеканный высится массив. И в час, когда притихший Невский глядит на бронзовый фронтон, белеет тень Комиссаржевской меж исторических колонн. Ах, Петербург, с отцовской лаской гордится ей. Знаю я, была твоей последней сказкой, Комиссаржевская твоя. Нежнее этой сказки нету. Ах, Петербург, меня дивит, как мог придумать сказку эту твой размечтавшийся гранит. Петербург Огнивцева – это город туманов и гранитных зданий. Это бесконечный оксюморон. Тяжелый гранитный город, тем не менее, вознесен словом. И в этом стихотворении тоже задана антитеза. Чугунная тяжелая фигура Клеопатры и Екатерины противопоставляется воздушно-легкой тени Комиссаржевской. И тем не менее побеждает именно Комиссаржевская, потому что она тоже имеет дело со словом, она актриса, она произносительница лучших текстов театра.
И более того, она всегда владела умами молодежи. Поэтому последней сказкой Петербурга называет ее автор. И Клеопатра Екатерина отступает перед ней. А Петербург гордится и гордится великой актрисой. Но Огнивцев не был бы собой, если бы не внес в такую серьезную тему немножко иронии. Поэтому в его триптихе воспевается кулебяка, Доминика, пирожок из квевисаны, соловьевский бутерброд. Конечно, это чисто гастрономические вещи, но как они дороги сердцу голодного эмигранта. В книге «Блистательный Санкт-Петербург» поэт Серебряного века Николай Огнивцев прощается со своим любимым городом. На самом же деле Николай Яковлевич очень скоро, уже в 1925 году, вернется в Россию. Он поселится в Москве. Неожиданно для всех станет детским поэтом. Выпустит немало сборников, в том числе итоговый, который он назовет «От пудры до грузовика», иронически говоря, что это и есть его творческий путь. И все-таки именно берлинская книга стихов о Петербурге, а также несколько песен, положенных на музыку Вертинским и Кабалевским, Дунаевским и Сергеем Никитиным, останутся в истории. Петербург Огнивцева – это соединение несоединимого. Это гранитный призрак, взнесенный словом. Это размечтавшийся гранит. И сами стихи Огнивцева – это тоже некий оксюморон. В них сливается искренняя печаль, ностальгия и слегка эротическая ирония. Но иногда все-таки Огнивцев становится вполне серьезен. Пусть апельсинные аллеи лучистым золотом горят, мне петербургский дождь милее, чем солнце тысячи гренат. Что мне Париж, раз он не русский? Ах, для меня сквозь дождь и град на каждой тумбе петербургской цветет шампанский виноград. И застилая все живое, туманом невским перевит, мой Петербург передо мною гранитным призраком стоит.